так сказать, себе представляет и для себя понимает, для чего нужно преподавателю предмета. Ну вот, где представляется, что преподаватель предмета гуманитарного естественного цикла должно выходить из установления координат и смысла человеческого существования в природе и социуме. Потому что вот само преподавание, оно есть часть образования, а образование это как раз то, что свойственно именно человеку, человечеству. И это только сделало человека человеком, и вот именно образование позволило так организовать поведение человека внутри социума, между социумом и природой, что человек, несмотря на очень многие достаточно жесткие события в своей истории, выжил у нас весь человек. Сейчас мы находимся на пороге нового, очень серьезного испытания, и, безусловно, одним из важнейших инструментов преодоления этого испытания, выживания в этом условии, может быть преобразование смысла и содержания образования. Но здесь определение устойчивого развития вы уже много раз его слышали. Я просто хочу в этом определении подчеркнуть именно, что здесь подчеркивается необходимость природных, культурных, образовательных и научно-технических укреплений вот этих вот потенциалов для будущего развития человечества. И еще очень важный момент, который нельзя упускать из сферы образования, что человеческое общество не является вполне автономной, самодостаточной системой. Сейчас, особенно с развитием этой цивилизации, различных там телевизионных сериалов, распространяется среди молодежи убеждение в том, что человек может делать, творить в этой вселенной все, что угодно. В случае чего они могут отправиться куда-нибудь на какую-нибудь другую планету или уже вообще соорудить себе искусственные какие-то жилища в космосе. Это очень опасная тенденция. Она приводит к тому, что человек воображает, что он может решать свои проблемы, так сказать, в отрыве от своей современной вообще той среды обитания, в которой он вообще появился. Это, и это представление должно быть преодолено в процессе образования. Вот. И вот с этой точки зрения важно понимать, что жизнь – это наполненный великим смыслом текст. Биосфера – это поэма, частями которой являются экосистемы, строфами локальности сообщества, а словами виды, вступающие в такие отношения, какие нужны, без которых невозможно воспроизводство и само существование смысла жизни. Это не просто такое, как бы поэтическое определение, но подчеркивание той гармонии, которая создается жизнью, и без которой невозможна жизнь. А человек является лишь частью этой жизни. И с точки зрения жизни, может быть, даже не самый лучший. Но вот надо каким-то образом все-таки через образование довести до учеников, для обучающихся, понимание того, что человек есть производный лишь определенной биосферы. И вот сейчас тоже достаточно
как бы распространено всякие сведения о динозаврах и так далее, зрелищно и все прочее. Но самое главное в том, что произошло с динозаврами, то, что они перестали соответствовать той биосфере, которая их породила. Их породила биосфера голосовых, и если человек вот умещен так, и биосфера голосовых заменила биосфера цветковая, и если человек вот вынудит биосферу сменить свой тип на какой-то другой, ни при каких условиях он не останется на Земле. На Земле может сохраниться жизнь, но не сохранится человек. Вот это правило необходимо внушать для того, чтобы следующее поколение все-таки перестроили радикально свои отношения с живой природой. Дальше, пожалуйста. Ну, я тут комментировал. Дальше. Вот. Это уже было. Ну, понятно, что еще один момент, который тоже важно донести в процессе обучения, что все религиозные процессы Вселенной сами по себе лишены смысла. Это, поскольку смысл – это производная сверхсложных систем. И их упрощение в конечном счете неизбежно приведет к потере смысла основ, и вот основанием которого может быть только самовоспроизводящееся в масштабах планеты биосферы. Вот господствует представление о том, что смысл – это только прерогатива человеческого сознания. Ничего подобного. Это производное от сверхсложного устройства биосферы. И не будет биосферы, не будет и человека, способного, так сказать, определять смысл. Дальше. Вот с этой точки зрения антропогенная система. Вот антропогенная система составлена из бессмысленного набора случайных слов, видов, крапленных, мертвых и бессмысленную святую технику. Вот это нужно хорошо понимать, и поэтому надо очень аккуратно относиться с распространением господства антропогенных христиан, который считается как бы победой человека на этой планете, победой над дикой природой и так далее. Но уже экология установила совершенно железное правило, что если на какой-то территории останется меньше 60% дикой природы, то эта территория обречена. Она будет возрождаться. И вот эти все разговоры о том, что мы вынуждены, человечество вынуждено захватывать все много площади для того, чтобы производить продукты питания, это не оправдание. Потому что чем дальше, чем меньше остается естественных систем, тем меньше становится общая продуктивность любых экосистем на данной территории. И поэтому мы наблюдаем в мире постоянное падение урожайности всех сельскохозяйственных. За исключением тех стран, которые включили сюда совершенно неприемлемые с точки зрения жизни технологии и технику. Но те же культуры, которые связаны с генетически модифицированными организмами, это, вообще-то говоря, растянутое во времени самоубийство человека. Дальше, пожалуйста.
государство не способно. И нет, достойно поддерживать. Вот я не случайно сравнивал биосферу с цветком. На самом деле, одним из способов постижения действительности, постижения гармонии и поддержания является культура. И поэтому культура должна быть совершенно неотъемлемой частью любого образования. И вот государство, которое не желает поддерживать художников, писателей, поэтов, музыкантов, артистов и так далее, то оно, в конечном счете, становится ненужным для общества. И оно становится неспособным действительно организовать как общество, чтобы оно следовало законам, правилам гармоничного развития. Культура – это освоение внешней и внутренней реальности в образе. Вот мы, вообще-то говоря, по сфере образования мы очень часто заменяем понимание запоминанием информации. Это разные вещи. Информация – это самая тощая часть отношений, которые существуют в действительности. Это только повторяющиеся однообразные отношения. Они являются, так сказать, содержанием информации. И поэтому, когда образование сводится только к информации, это становится чрезвычайно тощей основой для организации и собственного поведения, и в целом организации поведения общества. Человека создала культура. Вот это мы совершенно упускаем из виду. На самом деле существовало в период, так сказать, возникновения эволюционного возникновения человека, существовало очень много предков. Ну, не меньше, за последний период антропогенеза, не меньше 20-30 предков форм, которые уже были относились к роду человека. И вот как раз не одной, а главной причиной. Мы привыкли тоже думать о том, что человек создан труд, и, значит, если он трудится и делает орудие труда, то он уже человек. Да, он уже человек, но это недостаточное основание для выживания. Выживание – это в первую очередь соответствие приведения и человека, и сообщества человеческих в соответствии с окружающей действительностью. Вот только труд это такое соответствие привести, да? И это могла делать только культура. И культура должна была быть достаточно сложной, многосторонней для того, чтобы вот этот сложный мир охватить достаточной полнотой. И вот это у нас как бы упускается из виду, мы отдаем предпочтение именно информационным отношениям, а это очень, так сказать, бедные отношения. И вот совершенно пренебрегая развитию навыков именно культурного освоения действительности. Я здесь могу очень много говорить о культуре, мне здесь очень долго говорить. Я просто хочу на последнем, так сказать, примере возникновения своего кроманьонца и его взаимоотношения с неандертальцами, которые существовали многие тысячи лет параллельно с кроманьонцами. Но вы знаете, что первые предки человека появились на африканском континенте, и потом они уже расселились по всему миру. Так вот, те предки человека, которые были в Европе, они достаточно долгое время жили вместе с
интерпретации, формулируется наши непосредственно. И неандертальцы были во многих отношениях гораздо более приспособлены к внешней среде и вообще как к жизни, чем эволюция. И тем не менее, неандертальцы, конечно, все-таки вымерли и сохранили эволюцию. И за все время своего существования у неандертальцев не появилась культура. А первые же поселения кроманьонцев были отмечены именно произведениями искусства, наскальными росписями, которые по художественной ценности ничего не уступают современным художественным произведениям. Я имею в виду, в каком смысле? В том смысле, что они так сказать, сделаны в соответствии с основными канонами живописи. И вот здесь как раз при появлении культуры появляется новый способ освоения действительности, который преодолевает вот это чисто информационное. Вообще говоря, информационное мышление достаточно широко распространено в живой природе. И, так сказать, положим, млекопитающие, и птицы, и даже многие беспозвоночные, они обладают, так сказать, определенным уровнем мышления. Но это мышление носит информационный характер. И вот такой характер не информационный, а образный, он проявляется вот только в окружении. И только вот это образное освоение действительности и позволяет ему наиболее полно и точно соответствовать этой действительности, поэтому избежать выбирать. Дело в том, что человек вышел из природы, и это было не какой-то там суперпобеда, а наоборот, это было самое страшное событие его эволюции. Потому что именно естественный отбор делал его соответствующим действительности, который его окружает. Вот это исчезло, он остался один на один вот с той действительностью, и не было у него уже от этого естественного отбора, который оттачивал от данной действительности. И вот только культура, вообще вот последние годы развивается исследование генома человека, и обнаружено, что мы все, где-то больше 7 миллиардов людей, происходит в очень небольшой группе людей, которые существовали в Африке где-то в начале вот этого периода древнего каменного периода. Так вот, это говорит о том, что должно быть освоение действительности через культуру, и это освоение не такое, как история, потому что так, вот, уже вот это достаточно большое количество людей прежнего периода, хотя и были уже эти инструменты, не смогли создать достаточно адекватной модели своего существования. И вот сейчас мы как раз становимся в таком положении, когда нам нужно изменить культурную, так сказать, культурную матрицу своего поведения. А для этого нам нужно, так сказать, в первую очередь, мы сейчас люди техники, мы должны перейти к категории состояния людей культуры. Так, я здесь дальше много ругаю новую технику. Ну, два слова поругайте, Евгений Николаевич. Нет, два слова скажите, почему ее. Про науку это надо.
в этом коллективе? Ну, это потому что и наука, и техника работают в первую очередь с информацией. А я уже говорил о том, что информация слишком точна в действительности, и поэтому поведение, основанное только на информации, оно неадекватно, не может быть достаточно адекватно тому окружению, в котором находится человек. И мы имеем этому подтверждение во всем мире. Поведение, построенное на науке и технике, оно продолжается на протяжении всего-навсего около 300 лет, а вот за 300 лет мы расположились на мутацию. Так. Вот подлинная, достойная задача образования – это формирование свободного, гордого, честного, творческого подсознания, основание достижения достойных целей, способных нахождения и организации единомышленников и средств реализации поставленных задач. Не какие-то технические задачи, выполнение каких-то технических целей, а в первую очередь формирование человека и человеческих сообществ. Это чрезвычайно важное условие. И это, вот, так сказать, должно подвигать нас перестроенное образование. Потому что само по себе знание безотносительно другую обучение, напротив, не может и не должно быть безотносительно категории добра и зла, справедливости, чести, веры и веры. Ну, я вот это хочу, потому что можно говорить достаточно много. Я хочу сказать на заключение только еще один момент. Мы не обучаем и сами, так сказать, не совершенствуем в том, чтобы развивать в себе понятийное мышление. А понятийное мышление – это именно единственное достижение человека, чего он отличается от тех других живых существ. И вот это понятийное мышление, оно в значительной степени сопрягается, оно в значительной мере сопрягается и с культурой, которая создает образное мышление. И вот если этими матрицами воспользоваться в нашем образовании, мы можем достичь хотя бы некоторого продвижения в сторону мышления, которое будет адекватно той сложной действительности, которой мы должны соответствовать. Все большое.